Еху! Все, выныриваю. Ух, поплавали, теперь пойдем возьмем у мамы лежак. Ох, сейчас позагораю. Ой, а про лежак-то я свой совсем забыла. Мама, дай, пожалуйста, лежак. А нет, дай мне лучше бублик. Да, конечно, бери. Ага. Ох, сейчас мы поплаваем. Все, пока, мам, спасибо. Ой, сейчас я на него как лягу. Ой, кто-то поставил картинку. Ну ладно, мы полежим. А нет, все-таки мы поплывем. Сейчас я возьму только свой круг.